Ну, пока буду отдыхать сейчас, потому что, я как сказал, на много интервью, там уже как бы чуть-чуть устал, устал от футбола, хочу отдохнуть, там, посмотрим, есть разговор с руководителем, там, поработать в структуру клуба. Ну, на данный момент это как бы откладывается на потом, потому что, как я сказал, хотел, чтобы заканчивать хорошим настроением, пойти отдохнуть и потом приезжать здесь и разговаривать, и потом посмотрим. Ну, нелегко, что мне 11 лет только взять и отвернуть спину и уехать отсюда. Потому что все мои самые лучшие годы моей жизни я прошел здесь. Здесь как бы женился, и дети мои родились здесь, и все, моя судьба как бы именно связана была с Полтавой. Так что не будет легко просто так взять и уйти. Конечно, что хотелось бы поработать в клубе, но это на данный момент, когда на втором плане идет, потому что, как я сказал, хочется обернуть чуть -чуть.